Обратим внимание, что решение Европейского суда было принято вопреки нашей Конституции, принципа презумпции невиновности. Действительно. А зачем, скажите, пожалуйста, да, то есть мне как человеку, даже не как адвокату, как человеку, предоставлять возможность участия в разбирательстве? Действительно, зачем? Ведьма с Донбасса сжечь и все. Зачем мне предоставлять возможность предоставить свою точку зрения, свои аргументы, свои доказательства? Не надо. Ведьма, она виновна априори, ее надо сжечь.